в Твери еще не прилетали никакие дроны? Ой, прилетали. Как? Тверь? Тверь, Тверь, где это она находится? Возле Московской области? Это в сторону Питера на северо-запад. 180 километров. От... В сторону Питера. Северо-запад. Тверь. А ну посмотрим. Тверская... А, не, прилет, а даже у вас там военный ядродом, аэродром, если не ошибаюсь, когда-то. У нас там аэродром очень большой. Если не ошибаюсь, осенью 22-го года, да, был прилет у вас там? Э, у нас еще были прилеты по атомной станции. почему По атомной станции. По атомной у станции? У нас Калининская атомная станция, да-да-да. При... Прилеты по... А ну... Прилет по... По Лэп, которая ее ну, питан... ну, от которой ст... идет питание. Стан... Так по станции прилетела атомная или по чем? Не по станции, по Лэп, а -а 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 -а. которая Слушает. к станции идет. Ну, так так и сразу говорить, это дави говорить, это там ну, атомная... я так сразу и говорю. Так был бы прилет по атомной станции, и двери бы уже не было. А ей бы ничего не сделалось, она атомный удар выдерживает. Атомный б橋... удар выдерживает? Да. Получается, если решить ее электропостачание, она, в принципе, будет существовать. Существовать-то будет, но электричество не будет вырабатывать. А, понял, понял. Ну, а еще куда прилетело? Прилетело еще на 9 мая э, в том году. Э, прилетело по ЛЭП. Вернее, не прилетело, замен. замен да, лэб. Это как заменить? А заменить на э, трех метрах э, заложили... И что, она... не это не сдит... Обходчики обнаружили. Блин, ну это да, прикол, конечно. Обходчики обнаружили. И вот это классно. А так бы бы сложили все, и все. Трендет. Б... Мы бы остались без света. А, это когда говорили, что еще мины на проводах висели, да? Не на проводах, на опорах. Ну, говорили, что сверху повесили мины. На опорах. Ну сверху. Сверху, да. Ну на метра. На крючках таких висели. Нет, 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 нет. На опоры заложили. Не, я просто слышал, что там еще типа на вот эти э на провода не слышал. Ну, я просто слышал, что кто-то еще дополнительно повесил вот эти мины, чтобы волна, если она бы там не достала до этих, до проводов, чтобы точно провода еще перервались. Нет, про провода не слышал, слышал про опоры, потому что у меня дочка в милиции работает, рассказывала. А у вас еще милиция? Полиция. А, полиция. Ну, я называю их ми... Понял. Так можно сказать, что Тверь выдержала... Э... Атомный удар, грубо говоря. Атомный удар? Ну, типа mm. вы говорите, что дроны атаковали. атаковали атомную станцию. Ну, не станцию, я говорю, атаковали эти э, опоры. Понял. Опоры станцию питали. И, и от станции, вам, которые шли. Как вам ощущение? Да ничего, mm. нормально. Может еще прилетать, да? Пусть прилетают. В Краснодарский край видели позавчера? 80 дронов летело. Видел. Я думал, что все сбили. Я читал краснодарские эти ресурсы. Говорили, что все сбили, там несколько уламков упало. А ж, там, получается, еще какой-то завод был э, рядом. И большущее количество фур стояло, ну, типа, я так понял, на загрузку. И водители вот эти, которые стояли, снимали, там считали. Там они прям момент прилета снимали, все. Корректировали. Я видел, видел. Видите. Вот, ну, что же сделаешь? Война она такова. В эту игру можно играть вдвоем, не только в одну сторону. Так играем вдвоем, че. Вот. Видели новые дроны? С земля-воздух. Дроны земля-воздух? Да, эти надводные дроны. В Черном море плавают и разбивают вашу дополнительную еще и авиацию. Что сбивают? Авиацию вашу сбивают в Черном море. Маленький дрончик плывет. Засекает по GPS-навигатору вашу авиацию и стреляет изнутри Не, я видел то, как Это тоже я видел, да, действительно, есть такое. Это даже не отрицаю. Вы же видели, я думаю, видео, как эти дроны и у Корабли Черноморского флота. Корабли какие? Слушайте, какой последний. А не, подождите. Последний был катер уничтожен. Да, катера корабль. Давайте посмотрим. Черноморский. Флот потеря. А вы видео не видели с этих дронов, которые наносят удары? Не. -а. Так, посмотрите. Шальшток. Я только с Калининграда пролетел. Я видео много не смотрел. Так, последний смотрим. Так. Я с Калининграда только вернулся. Я понял, понял. В отпуске был. Пытаюсь найти сейчас, бы здесь очень большущее количество, еще 24 год. Так. А, подождите, это я вписал на русском, а Россия не показывает это. Там на украинском писать. Э, втраты Черноморского флоту РФ. О, здесь есть. Слушайте, последний, который был, это Раптор. А, не, не Раптор, подождите, точно не Раптор. Раптор этот был давно уничтожен. Я так понял, а последний это Сергей Котов. А нет, это патрульный корабль. Не, вот слушайте, неделю назад еще какой-то э, этот штурмовой э, катер был уничтожен. Ну вот последний из кораблей патрульный корабль Сергей Котов был уничтожен. Есть видео шести дронов. Я не слышал так и впишите. Дроны э -э, атакуют патрульный корабль Сергей Котов. Там еще и... помимо... ВИ... А, а что, в Украине это помогло как-то? Да, слушайте, нормально помогает. Так. Ну а. смотрите, раньше было у Российской Федерации Черноморский флот, который в принципе для Черного моря играл большущую роль, потому что в любой момент где-то ваша они армия играют, да? могла бы при поддержке авиации и ПВО десантироваться там, например, в Одесской области да, с целью там продолжать какое-то наступление. А сейчас они боятся, видите, из бухты. Угу. Вот недавно, вот, кстати, видео, да, последний вот этот штурмовой э, десантный корабль был уничтожен прям на, в, порту. Mm -hmm. То есть на, возле берега временно ку... Крыма. Можно я что-нибудь Наш скажу? дрончик приплыл, его и уничтожил. Я вот сижу, просто слушаю вас. Да, говорите. Вы думаете, когда Одесса-то сдаст? Не сдастся. Нет возможности. Не возвратить. сдастся? Не сдастся. Хорошо. Ну, смотрите, для этого и Одесса. делается... Одесса, ни Николаев, ни Одесса не сдастся, для да? этого и делается уничтожение Черноморского... А, Харьков сдастся, нет? Не сдастся. Не сдастся? Ага, ну ладно. Мы через полгодика с вами поговорим. Я это уже слышу, слушайте, ну уже третий год. А я слышу уже 10 лет про Крым. Никто не говорил в течение 10 лет, что Украина будет освобождать его военным путем. 8 лет говорили. 8 лет, говорили. 8 лет на дипломатическом уровне просили Российскую и, Федерацию оставить и, автономную Республику Крым. И, Лишь последние два года, когда Российская Федерация и, пришла с полномасштабным... Ну, что за 10 лет поменялось. Скажите. Начали говорить, что будем освобождать теперь и военным путем. Десять лет прошло. Два и... года. Два года. И вот за последние два года Украина... Какой два года-то? За последние два года. -ва... Стоп. Стоп! Ваш президент сказал, я буду там бычков ловить. Я же вам еще раз отвечаю, никто На не говорил восемь лет, что туда будут водиться войска. На дипломатическом уровне. Ваш президент... Вы меня послушаете. Вы зачем меня перебиваете? Так вы же говорите про десять лет. Какие еще десять лет? Я вас я вас слушал. Ну? Ваш президент сказал, я буду ловить. Бычков, в Крыму. Ваш этот, как его, блин, не помню, как его зовут. Подоляк, наверное. Подоляк, Во. да. Что он там хотел, там, что там, пи, по набережной гулять, там, пить кофе Возможно, же, хотел там. и будет гулять, когда ВСУ освободят. А, когда? Ну, вот как-то, ну, смотрите, началось с чего? Началось с уничтожения... Когда? Как я же вам когда? Началось с уничтожения Черноморского флота. Вот, ага. И оно продолжается. Большущее количество кораблей было перенаправлено ну, в блин, Новороссийск. Копию. Вы что реально верите? те которые вы реально в это верите? я же вам отвечаю, как это сейчас происходит. Большущее количество Ну это вы, вы, вы реально в это верите? Те, те же вам сейчас отвечаю. Большущее количество кораблей Черноморского флота были перенаправлены в Новороссийск. Корабли которыми, кстати, при Которые, кстати, позавчера атаковали дрончик очень хорошо. Корабли то при чем? При том, чтобы у Морской пехоты была возможность десантироваться. У ну какой пехоты? Десантироваться. У вас что пехота есть? Еще десантироваться. Чтобы была, Вы что, чтобы была возможность в Крым приплыть. Без возможности, принятия боевых действий внутри моря. Помимо этого, уже в течение вот этих двух двух лет уничтожается ПВО вот этих. На территории yeah. автономной республики Крым и последствия очень классные потому что после того как Украина очень удачно уничтожила свыше восьми установок ПВО в этом как его называется бог ты мой забыл э, военный аэродром э, не Балаклея а Джанкой Балаклава подожди забыл забыл как же он называется? Балаклава, Бельбек, В Бельбеке вот. В Бельбек. А, Бельбек Да, после Бельбек. того, как уничтожили там несколько установок, позавчера, в ту же самую ночь, не подождите, 16 числа, да, позавчера, были красивые прилеты по аэродрому, где были уничтожены несколько самолетов в Миг-31. чего? Чтобы ага. суметь куда-то наступать, вот, нужно сперва уничтожить ПВО, Это как было с Херсоном. Уничтожили ПВО вот. Уничтожили логистику. Я знаю. Вот. вот. Как только Россия поняла, что Все она, хлам. как только Россия поняла, что она не может сдерживать наступление не на может. Херсон, не. Россия убежала оттуда. Вот. Вследствие да. чего так и делается. Ну это стратегия. Угу. Я понимаю, стратегия. что вам по России в России показывают, как вы там бежите на Херсон, ой, на Харьков, а нам показывают, как вас у... мы наоборот убегаем, а нам показывают, как вас нам показывают, как вы какие-то села. Убегаем. Нам показывают, как вы какие села занимаетесь. Но также нам показывают, как в этих селах сбы... у вас. Да. Я же вам отвечаю, чтобы удачно наступать, нужно сперва иметь преимущество. Преимущество избавить пехоту от проблем. Проблемы какие? Это ПВО, вот, это, в принципе, проблема для авиации. Проблема какая? Это дроны. И проблема какая? Это той же самый Черноморский флот для Крыма. Как только это будет полностью... Можно нормально наступать. Да, будут потери, но нужно думать о том, чтобы этих потерь было все меньше и меньше. Выключили звук? Я вас слушаю. Вы мне звук выключили? Я же вам ответил только что, как нужно наступать. Нет, я могу вот вас спросить. Да, задавайте вопрос, почему нет? Мы из Мариуполя убежали. Из мари... Так на Мариуполе еще никто не наступал. А, никто не наступал, да. Ну, а Где-то где бои под Мариуполем. Нету. Никто не наступал, да? Под И пленных Мариуполем не было. Нету да? боев. И пленных не было, да? Это вы говорите Мариуполе. о боях, а не о наступлении или. О боях. Да, бои так. были, соглашусь, ну, с вами. Ну, секунд. Вы меня не перебивайте, пожалуйста. Так вы же задали мне вопрос. Авдеевка. Были. Так Херсон, когда вы Чё? освободили. чей целый. Мариуполь? Я, Мариуполь говорить, чей? Отвечаю вам сейчас. Когда, Мариуполь, когда Россия заходила в Мариуполь... Не-не-не, Мариуполь чей? Под российской... Да. Хорошо, ладно. Под... Авдеевка чья? Ее не существует. А, не существует, да. ладно. Хорошо Херсон не существует. Херсон под, под кем? Под кем? Ну вот я вам задаю вопрос. Херсон под кем? Да. А вам, <с что, вам нельзя отвечать на такие вопросы? Нам можно ответить. Так я вам теперь отвечу. Когда в СУ заходили в Херсон, они 6 месяцев делали операцию. Вот, стали уничтожить логистику, командный пункт, уничтожить ПВО и не дать вашей авиации поддерживать вашу пехоту. Ваши власти, когда это поняли, сказали как это называют, отрицательное наступление произошло, вы начали бежать. Когда вы заходили в Бахмут, когда вы заходили в Авдеевку, или в Мариуполь, или в Северодонецк, Маринку, другие города, у вас нету стратегии. Были местные штурмы, сотни тысяч ваших но вы не, вы не пытались там обрезать логистику, вы не пытались там обезвредить ПВО. Нет, вы просто... Каб... Вы же сейчас вам показывают по телеку, как вы кабами унич... города. Вот. Сма... Сравните. Сравните город Херсон с Авдеевкой, Бахмутом или Мариуполем в 22-м году. И вы увидите, что в СУ зашли целый город. А Россия уничтожает другие города, чтобы туда зайти. Вы мне слово можете сказать? Я вам сказал несколько слов. Мне слово можете дать? Даю вам слово. Вы в одно лицо. Просто лупите в одно лицо. Так, я, мы, наверное, пойду. Я отвечаю. Всего вам доброго. Давай, До свидания. Что, <laughs> корабли в, в этом уничтожали? Они же по факту, в принципе, не говорят про то, что у них корабли падают. Ну, вот зарывных, типа, ну, ничего про это не кажу.